людям, которые могут отдавать свое сердце, душу без остатка вам. А еще я хочу пригласить на сцену свою напарницу Алину Ильхановну, прекрасную вожатую. Дорогие дети, мы очень все надеемся, что вам у нас очень понравилось, что вы к нам еще приедете. А также, дорогие вожатые, дорогие педагоги-организаторы, я хочу, чтобы, уезжая оттуда, у вас осталось самое теплое воспоминание, и вы всегда вспоминали наш лагерь с улыбкой на лице. Спасибо вам большое. Заместитель начальника лагеря по воспитательной работе Вера Владимировна. Ребята, я знаю, что многие из вас приехали с определенными надеждами. У кого-то они оправдались, у кого-то не оправдались. Правда, третий отряд? Не оправдались ваши надежды. Я желаю вам, чтобы вы уехали действительно с добрыми, теплыми воспоминаниями о лагере Ласпи. Если кому-то не понравилось здесь хотя бы чуть-чуть, я желаю удачи в других лагерях. А на следующий год, а у кого-то и через 2 года, мы с большим удовольствием ждем вас здесь с большим составом наших самых лучших вожатых и педагогов-организаторов. Ну и, соответственно, с вашими самыми лучшими и добрыми надеждами, которые, чтобы они оправдались именно в этом лагере. Всех поздравляю заранее с 1 сентября и с новым учебным годом! Ну и, конечно же, начальник лагеря Ласпи Андрей Викторович. Хочу поблагодарить вас и за смену, и за такие прекрасные выступления, как сегодня. И это невозможно было бы без вас. Спасибо вам. И ждем в следующем году. Даже если не понравилось, со 2-го раза может зайти. Поднимите руку, кто хотел бы приехать в Ласпи еще раз. Отлично, это лучший показатель. Мы с Андреем Викторовичем приготовили вам небольшой сюрприз. Не знаю, получится ли он, потому что раньше у нас была традиция. В этом году она немножко поменялась в связи с специальной военной операцией, которую проводит Российская Федерация. Но сейчас под зажигательную малинку мы попробуем сделать прощальный костер. Пойдем со мной в кино, а точно